Новини трошки пізніше. До речі, у нас був на скайп зв'язку. Яків кротов, російський священник, який має дуже ліберальні позиції, публіцист, радіоведучий священник неканонічної української Автокефальної православної церкви. Але от з Росії, хоча він сам з, з Харківщини, та я правильно розумію? Ні, та ні, він москвич. Ні? Він відомий російської родини науковців. Це я з Андрієм Мокроусовим та насправді консультуюся, який особисто знайомий з оцем Яковом. Андрій Мокроусов, директор та відповідальний редактор, так це правильно називається видавництво критика. Це є такий так. часопис, якщо ви є як сказати ядерною цільовою аудиторією громадського, то ви, звичайно, знаєте, що це за часопис, і постійно його читаєте. Чого не роблю навіть я тут не знаюся Соромом Стидом, тому що, тому що ну тому що так, колись я закінчив філософський факультет, але це давно вже з мене все вивітрилося. Якраз філософію та критика мало займається. Часопис редагує безпосередньо моя колега Оксана Форостина. Я е, е, займаюся видавництвом в цілому. Е, ні, так я якщо є запитання про Ця Якова, то я можу його трохи анонсувати, бо достатньо уважно за ним стежу. Але я припускаю, що аудиторія громадського теж добре знає, хто таке це Отець Яков, бо він е, е, дуже цікавий блогер. Зокрема, у нього, uh -huh. у нього блог, де він поєднує е, свою релігійну есеїстику, загальнокультурну і е, політичну публіцистику. Таку наснажену такого uh -huh. герцінгського штибу можна сказати, uh -huh. е е і в цій публіцистиці він є е чи не найрадикальнішим, і чи не найпроникливішим, не найоригінальнішим критиком путінського режиму в Росії. Ну одним з найоригінальніших і найрадикальніших. Це завжди, коли ми розмовляємо з людьми, притомними людьми, симпатичними е з Росії з російськими. Справжніми інтелігентами, які направді сьогодні, напевно, визначаються навіть не тим, що вони не сякаються в фіранку, коли нікого немає, а тим, що вони розуміють, що відбувається з Україною, скажімо так. Тобто, ну є ж там ще один відоме твердження, коли російський інтелігент закінчується, так коли починається українське питання. Так, от, але і цим людям дуже складно відповісти на запитання, як все-таки знайти тоді баланс між тим, що є російський патріотизм і тим, що є. Загальнолюдський гуманізм. Як ці дві речі раптом все-таки поєднати? Бо, бо останнім часом таке враження, що Росія робить все для того, щоб просто вирватися з, взагалі просто з, з не знаю, як би сказати, з парадигми гуманізму як такого? Там, бо... власне кажучи, не тільки останнім часом. Річ у тому, що е, ну, най, найкоректніше на це запитання було би відповідати саме російським інтелігентам і інтелектуалам, бо ми з вами можемо тільки... Гадати, та, що коїться в голові, того чи того Ну, Я прочитав просто Прохоров, є такий, так, журналіст, публіцист. От сьогодні, Прохоров? Про Прохоров, здається, та чи що... Прохаров. А якщо є ще, є ще Проханов, то ні, є, є Проханов, але проханов. ну це, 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 це відомий чорносотений і погромний письменник ще з совєтських часів. А може, ви про когось іншого, просто я тоді не знаю. Ну, але говорити про Проханова в контексті розмови навіть про найнедемократичніших інтелігентів нема сенсу, бо Проханов не має жодного стосунку до інтелігенції російської так, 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 так. Олександр Проханов. Ні, звісно, ну та, Проханов так, так. проханов та. Генштаба, а це ж ще з совєтських часів його. Е, е, Прізвисько. Що стосується вашого запитання, на нього мені здається зовсім недавно. Якщо йдеться не загалом про колізію між нелюдськістю і інтелігентністю, а про цю колізію в контексті війни Росії проти України сьогоднішньої, мало невичерпно, на мій погляд, відповів от такі взірцевий, Російський ліберальний інтелігент-гуманіст Олександр Подрабітник, відомий дисидент, в'язне Сублінні і так далі. В нещодавньому есеї на Гранях, якщо я не помиляюся, де він написав ну, недослівно, приблизно таке, що ми мусимо, ми, очевидно, він звертається до, до росіян, до російської інтелігенції, ми мусимо усвідомлювати, що кожен з нас. Незалежно від своєї лояльності чи нелояльності до путінського режиму, кожен з нас, хто живе в Росії, не сидить в в'язниці, платить податки, несе пряму відповідальність за те, що відбувається в Україні. От. Це, строго кажучи, закриває питання. Е, Отакий от рівень осягнення проблеми властиви, на жаль, е, навіть, я думаю, не сотня, може якимось одиницям та? росіян. Властиви, тому ж так Подрабінникові, властиви, Яковокротова, властиви, там ще кільком, там з Сергіє який написав таку відозву до українців приблизно з тим самим меседжем. Що, вибачте, ми, ми це зробили, ми до цього винні. Властиво, кільком о, людям, які створили в Росії. О, Рух на підтримку Майдану, ризикуючи, очевидно, дещо кар'єру, ризикуючи своєю свободою і так далі, От були на цьому Конгресі російсько-українському, який нещодавно відбувся в Києві, і говорили приблизно в цих самих словах про ситуацію, вибачаючися від імені Росії і свого. Соціального прошарку перед Україною в цілому і всупереч багатьом своїм колегам, які теж опозиційні щодо Путіна, які приїхали на цей конгрес, які теж чимось ризикували, але зрозуміти до якої міри вони винні. Не тільки перед нами, а може радше, і перед власною країною, власним майбутнім, і так далі, власним суспільством вони не готові. От тих, хто готов, очевидно, якась, от як писав Стус, щопта. Ця щопта, очевидно, в якомусь світовому засязі, та, вічному засязі, вона якось виправдовує існування сьогоднішньої Росії. Ну, але на практиці це насправді мало на що впливає. Ну, та з цими людьми спілкуватися важливо, цікаво, і е, тут не може бути якоїсь там погорди. А щодо решти, ну ми дивимося на них, е, даруйте ну, з висоти вже свого ну, позитивного досвіду. Та, це не, не зрозумілість, але якщо людина не готова е, зрозуміти, хороша людина не готова зрозуміти, що вона уражена от тим, що тепер почали у нас називати імперською чумкою, хай трохи, але уражена. Ну, що ж, ну можна їй допомагати проводити таку санітарну роботу. У ну. нас є вже на зв'язку отець думає? Яков Кротов, наскільки я розумію. А, отче, добрий вечір, слышите ли ви нас? Добрий вечір, вітаю вас. Отець. здрастуйте. вас та, вітаємо. А, я, мабуть, буду говорити по-русски.

Да. Как у вас впечатление? Как давно вы, кстати, был перерыв? Как давно вы были в Киеве? Как у вас все впечатления? Я был в Киеве первый раз в девяносто втором году со всей, со всей семьей. Конечно, впечатление очень старые. Я был в Киеве три недели назад, заезжал специально перед Епархиальным собором. Я священник mm -hmm. украинской архиепархии церкви. Собор проходил в Харькове. И вот теперь, ну, то я был просто 10 часов проездом. Вот, теперь я был два дня, три дня. Вот, очень много ходил, очень много говорил, поэтому, конечно, совсем другой. Вот, впечатления в целом, я бы сказал, такие. Они мне напомнили э, Толкина, повелитель колец. Вот, благодатная, тихая провинция, которая вдруг обнаруживает, что сейчас ее раздавит нога великана. И люди пытаются понять, что делать. Роман Толкина, напомнил, он о том, что хоббиты все равно люди, и что они точно так же могут убить, солгать, э, изнасиловать, как это могут делать жители Мордора. И здесь мне, как священнику и как верующему, как человеку, э, первое, чего я боюсь, это чтобы украинцы э, готовя отпор. Э, Нападающим не уподобились самим нападающим. Очень трудно пытаться готовиться к отпору и при этом не превратиться в какое-то подобие Беркута. Mm -hmm. right. Пожалуй, да. На этой аналогия, она мне да, кстати, было приятно, но ну, и немного странно услышать это из уст священников православного. Хотя мы ее тоже тут mm -hmm. приводили, аналогию именно с известнейшим, известнейшим Романом Толкина. А тогда получается, что Россия в роли орков выступает и Мордора. Ну, то есть, если следовать этой логике. Толкин, когда его спрашивали, Толкин писал роман в 1937 году, для сравнения Шварц писал Дракон о том же, в 1942. И когда Толкина потом спрашивали: ей не произносится, только я умоляю, меня долго это мучили, Толкин. И когда вы спрашивали, что Мордор – это Германия или Россия, ведь они обе на восток от Британии, он отвечал, что ни в коем случае это часть не света, а часть человеческой души. Это весь роман, как и божественная комедия Данте, это путешествие в глубину собственной души каждого человека, включая Толкина. Я замечу, например, что его родной сын, который стал им и католическим священником, оказался под судом как педофил, Представляете себе семейные трагедии? Тогда Толкин уже умер. Но мы -то это знаем. Зло и грех не э, связаны с какой-то национальностью или почвой. И в этом некоторые кошмары истории. Хрущев, который внес такой вклад в Голодомор, не говоря уже о прочих прелестях, так и Сталин был грузин. Это не мешало ему истреблять грузин. Вот. Так что здесь все настолько в какие-то бездны души, Уходит, что сводить это только к национальному или даже межгосударственному конфликту, это значит э, обманывать себя. Очень. У меня вот такой вопрос. Очень долгое время Украина, если смотреть социологические э, э, опросы, опросы да, которые касались отношения к другим странам, всегда Россия была среди наиболее дружественных народов. Так, так по крайней мере, украинцы считали. И сейчас происходит страшная ломка сознания у многих людей, в основном, ну, особенно, конечно, в центре Украины, на востоке. Да? Потому что мы сейчас говорим о том, что даже вот уже не актуально это деление на запад и восток Украины, потому что сейчас где-то есть окре... отдельно немножко Донбасс, есть там центрально-восточная Украина, южная, и там, ну и западная, конечно, тоже осталась со своей особенностью. Но э, происходит сейчас какая-то ломка страшное сознание при том, что мы видим, что огромное количество людей в России, кажется, с каким-то упоением э, поддерживают идею войны с Украиной, которая, ну, нам отсюда видится ничем иншим, как просто каким-то актом возмездия, что вот бывшая колония, там, не знаю, какая-то там, или даже а может быть какая-то колыбель русской цивилизации русского мира сейчас заявляет о своем ну, там отдельности особенности и навсегда уходит от русского от ну, от россии это ну то есть как, как, как это как это происходит для, то есть насколько это симметрично такое переживание для русских людей для россиян я имею в виду я скажу, года три назад, перед последними псевдовыборами, среди даже оппозиционной русской интеллигенции был ходу лозунг, что не надо очень критиковать власти, потому что у нас общая страна, мы все живем в одной стране. Но буквально через год после избиений и разгонов демонстраций это сменилось текстом другим, что мы в одной стране, но одни надзиратели, а другие заключенные. Но представим себе, что Янукович вернется. И тогда и Украина превратится в концлагерь, где есть вертухай, а есть заключенные. И правит, понятно. Трагедия заключается в том, что постоянно жить в режиме, когда ты унижен и лишен свободы в собственной стране, очень трудно. Это трагедия любого оппозиционера, трагедия любого свободного человека. Но человек создан, чтобы преодолевать трудности. Я бы не сказал, что в России большая антиукраинская истерика. Она есть. Действительно, очень многие русские сейчас, словно по команде, стали считать, что украинцы нас ненавидят. Я, по возможности, деликатно пытаюсь объяснить, что это не так. Но я вам скажу, это не подлинная эмоция. Эта эмоция наподобие георгиевских ленточек, которые придумал, кажется, Модест Колеров в начале 2000-х. Их на деньги Кремля просто сдавали тысячи людей, миллионам. Она стала символом в системе «Я свой, не бей меня, дяденька, земля имеет форму чемодана». Вот это вот как бы ненависть к Украине, она демонстрируется автоматически, чтобы власть меня не тронула. Но я прямо скажу, это опасная демонстрация, потому что она укрепляет режим войны. То есть это люди, пассивно поддерживающие войну. И это уже третья война за последние 20 лет. Была война с Грузией и война в Чечне. Так что ситуация в каком-то смысле очень трагическая. И я бы не стал искать многих причин для объяснения, почему Россия стремится к войне. Потому что война, как и всякое смертоубийство, явление сатанинское, иррациональное больше, чем рациональное, это жажда смерти, это жажда саморазрушения, это тоже важно понимать. Люди готовы к гибели себя. И это очень делает страшную всю ситуацию. Мы вот как раз перед тем, как вы присоединились к нашему разговору, мы говорили с Андреем Макроусовым о том, что ну, неужели действительно какая-то жажда саморазрушения и ну, не в этом же смысл русской цивилизации или разрушения даже, я не знаю. Там. Но ну, то есть сейчас вот эти все заявления какой-то там Третьей мировой войне, бряцание вот это оружием и так далее. Ну, послушайте, я просто хочется понять, но в, в чем же в чем же смысл? Сейчас просто видится так, что да, хорошо, был Советский Союз, да, но у него была какая-то, по крайней мере, идея, которую они, ну, которую они хотели предложить миру, пусть, пусть она была возможно фальшивая. Пусть в нее, возможно, не верили даже эти генсеки. Но она, по крайней мере, была. Это было какое-то какое подобие альтернативы, например, Западному миру, возможно. Но что сейчас предлагает Путин? Самоизоляция? Это что, это, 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 это порождение, как, где православная церковь, в том числе в этом, в этом всем сооружении? Боюсь, что если говорить в категориях цивилизации, то у отца Якова есть, насколько я знаю, очень интересная концепция солдатской цивилизации. России как солдатской цивилизации, эта концепция чрезвычайно неутешительна для русского национального сознания. Да, ну отец Яков простите за <сосвязание> авторфание. Нет, нет, хорошо. Но это не моя концепция. Эта концепция родилась во Вторую мировую войну. Американские социологи, отчасти японские, выдвинули концепцию Garrison State, государство гарнизон. Для сравнения, Британская империя тоже вела огромные, как мы понимаем, завоевательные войны, но при этом охраняла достоинство, собственность и комфорт своих граждан. А Российская империя, в том числе СССР, давайте не, не использовать большевистские обманки. Никакого СССР не было. Была переименованная Российская империя. Российская И империя... есть до сих пор. Да, да, да. конечно. Да. конечно. Да. И Российская империя вела войны за счет благополучия своего населения. Изначально комплекс, действительно, в этом смысле самый пожертвенный. Я должен сказать, что у советской формы Российской империи никакой особой идеи не было. Была идея социалистическая. Но это западная идея, это европейская и, в общем, позитивная идея. И она на Западе в преображенном виде, в лучшей своей части реализуется. Так что, слава Богу, европеизация России началась с Петром Великим, активная. Но и до европеизации была Россия. Украина была завоевана до Петра Великого, простите, это было при царе Алексея Михайловича, это же не было воссоединения. это было такое же воссоединение, как Крыма, это было реальное завоевание. Поэтому ситуация действительно уходит в какие-то очень глубокие корни, и это я говорю как историю, но как, как человек и как священник я скажу, это не те корни, которые движут дерево, в отличие от деревьев не похожи на прощения, Толкина в том же романе. Помните, ходячие деревья, деревья, которые вырывали корни из земли и шли, и побивали врага, просто вот толпились вокруг него, не давали ему уйти. Наверное, как украинцы на Майдане. Вот. Так любой русский человек в любой момент может вырвать эти корни свои и идти к нормальной европейской жизни. Европа тоже псевдоним. Нет европейской цивилизации. Есть нормальная жизнь без агрессии, без лжи, жизнь по праву. И это не западная цивилизация. Это все земельные цивилизации. Есть ли возможность вообще отступления для, например, сейчас там того же самого Путина? То есть говорят о том, что на самом деле он просто не может себе позволить в той системе ценностей, которая существует в России, дать задний ход, поскольку это будет проявлением слабости. То есть он теперь должен просто идти до какого-то конца, я не знаю, какого именно, могу только предполагать. И как историк я не делаю прогнозов, и как христианин я даже не пытаюсь прорицать и что-то проверить. Я думаю, что Путин в любой момент может дать задний ход, потому что единственное, в чем он мастер, это в псевдоречи. А псевдоречь, в отличие от обычной человеческой речи, никак не связана ни с внутренней жизнью человека, ни с внешней. Это чистая фальсификация языка. Он в любой момент может <coughs> либо сам, либо попросить кто там спичрайтер, я думаю, их много за такие бабки, Вот попросить, ему напишут речь, где он объяснит русским, что э, отдает Украине Крым, возвращает э, возвращает Грузии Абхазию э, и отдает Сибирь китайцам по таким-то и таким-то причинам для вящего величия Российской империи. И все будут аплодировать. Поэтому на месте западных людей, европейцев, украинцев, надо давить. Не надо бояться, что ему, ему некуда отступать. Он всегда оформит отступление. Это действительно жизнь Орвела. И вот то воюем с Океаней утром, то вечером не воюем, а дружим. В общем, как известно в анекдоте э эпохи 50-х годов, когда в Россию первый раз приехал Иосиф к украинскому генсеку Хрущеву, и Брустита встречали плакатами «Да здравствует товарищ Иосиф Брустита, кровавый палач югославских рабочих» захотят помириться. И надо этого добиваться, как изнутри страны. Ну, я вот по столу молитве, а, Так, конечно, и извне. Шанс есть всегда. Дело церкви, которую вы упомянули, на государственной религии России, включая иудаизм, греко-католиков, римо-католиков, не говоря уже о московской патриархии, полагаться не приходится. Это сталинские псевдоконструкции которые, конечно, просто аппарат Кремля, марионетки. Но если уж говорить всерьез о месте церкви, я повторю то же, что говорил на конференции. Место церкви не там, где Майдан, чтобы вдохновлять защитников. Место церкви над Майданом и над Кремлем, над любой границей. Иначе мы возвращаемся в 1914 год, когда в Австро-Венгерской империи по-украински благословляли на бой с русскими, а в Российской империи украинцы уже благословляли на бой с австрийцами, теми же украинцами. Церковь не должна обслуживать интересы одного фронта. Она должна подняться выше и призывать к миротворчеству каждого человека по любую сторону фронта. Это чрезвычайно трудно. Но это единственная достойная христианина человека задача. Пан Андреевич, ну еще вот, касается вашего в мене трохи. Скептичніша візія, ніж отця Якова. Якщо. А знову-таки, ми не можемо це загадувати, ми не можемо політикувати, і ніхто, жоден експерт цього не може робити. Якщо Путін не розпочне сьогодні, завтра, післязавтра, або 9 травня, або після 25 травня цю війну і відступить, ну очевидно, це прекрасно, та? Це збереже багато життів. З обох боків, і з цього погляду це дуже добре, але чи є це перемога? Ні, це не є перемога, це є маленька пауза, маленький такий перепочинок. Так уявімо собі, крий Боже, що Путін розпочав війну, і Україна змогла відбитися чи силою свого регулярного війська. Чи там спрацювала там партизанка та посполите рушення і так далі за допомоги Заходу, без допомоги Заходу? Не важать Україна змогла там відтиснути, відбити Путіна, він повернувся до Росії. Чи є це перемога? Ну так, очевидно, є перемога, але чи є це засаднича перемога? Очевидно, що ні, бо заки є оцей путінський режим, Україна не самови Україна і ціла Європа, може і цілий світ самовите загрожена. Уявімо собі, що внаслідок цієї тактичної перемоги Путіна, режиму Путіна і самого Путіна не стає. Або він каже, значить, як його попередник, я устал, я ухожу», Та? Або там його тамтешні любі друзі е, використовують якісь традиційні російські технології, значить там табакерку. Або там навіть е, національна революція його змітає. Чи є це перемога? Ну, це прекрасно, очевидно, та? але. Е, так, і е, постає певна демократизація, як була ну дуже умовна, фіктивна, але порівняно з Путіним, там, за того ж таки Єльцина. Але і це е, несамовитий паліатив, бо лишається от та сама імперія, перелицьована, е, е, перефарбована, про яку казав отець Яков. Отже, закі Росія, за мірою можливої допомоги України, хоча б як взірця, так? Не дасть собі раду з цією імперією заки на місці цієї імперії, імперії Кита, такої значить, залишкової імперії, не постане невелика кількість компактних демократичних, сподіваюся, республік. Можливо, не таких демократичних, як Сполучені Штати чи там Швеція, але демократичніших, ніж. Цілий постсовєтський цілий простір. От захід цього не відбудеться. Ми всі тут, в Україні, там, у Берліні, у Парижі, у Вашингтоні і так далі. Ми всі під загрозою. От я хочу подякувати зараз пану Андрію, тому що він дуже чітко сформулював те, що в мене зараз трошки так вислизало. В цьому от є проблема, наприклад, з російським патріотизмом. Я, кстати, у нас ще отець Яков є на зв'язі, так? От от. То есть вот очередь, смотрите, вот это действительно важный вопрос, мне кажется, потому что как же примирить патриотизм, скажем, русского человека и в то же время понимание, что Россия как империя должна исчезнуть. То есть она должна перестать быть шестой частью суши. Это вообще возможно, ну то есть это получается тогда, где... Как примирить это? То есть для позиции Украины получается, что Россия может быть... Хорошим союзником, только когда она перестанет быть империей. Для всего мира. Желательно всего перестанет мира. быть империей без крови и насилия, безусловно. Получается, что каждый российский человек, россиянин, который является ну, настоящим другом Украины, он также смиряется или готов к этому, что действительно Россия должна распаться? Как, как с этим быть? Да своим другом, своим другом, другом своих детей. Мне к приход... себя. Мне это приходилось слышать такую мысль от моих знакомых из России, что они говорят, мы хотим, чтобы Россия распалась, чтобы она стала небольшой, более европейской. Но может ли это как это со всей русской идеей может э, примириться? Тут я даю справку как историк. Россия была небольшой страной в XIV веке, Московия, Московское княжество. И она не была ничуть более мирной. Она была такой же воинственной, как тогдашняя, скажем, Литва. И Литва создала свою огромную империю, в которую входила огромная часть Украины. Значит, дело не в том, чтобы распасться. И уж, конечно, не в том, чтобы примирить патриотизм и русскую идею. Никакого патриотизма в России нет. То, что называется российским патриотизмом, это дешевая подделка. Как ансамбль «Березка» не имеет никакого отношения к российским, русским народным танцам. Это имитация имитационное явление. И это даже не похоже на патриотизм дореволюционных ура-патриотов. Это совсем гнилое и картонное. И проблема не в том, распасться России или не распасться. А проблема в том, что э, жизнь состоит из человеческих душ. Кстати, вот одно гнилое слово, которое я очень не люблю и даже ненавижу, слово «россияне». Есть граждане России и все. Есть русские, которые живут по всему земному шару. Но в России это граждане России. И вот это надо осознавать. Нет никакой русской идеи, за исключением той, что все граждане России равны перед законом. И что закон должен быть европейского типа. То есть не фикция закона, бесправовые и антиправовые законы, а просто закон, в котором не человек определяет, кому он будет судья. А есть судья последний. Это же ведь очень тяжело, и это, насколько я понимаю, даже и на Украине пока. Вот из-за чего начался Майдан? Что лежит в основе интеграции в Европу? Она же началась с чего? Испугались, что европейская правовая атмосфера будет в Украине. И правильно испугались, потому что это наконечник того копья, которым Георгий Победоносец убивает дракона. Суд, закон. И я думаю, что здесь нет никакого противоречия с патриотизмом, когда я хочу, чтобы российский суд был более справедливым и гуманным, и объективным, чем суд советский. Вот и весь патриотизм. Создать нормальное правовое государство для всех его граждан, благоприятное и зависящее от них, и благоприятное для всех, кто в него приезжает в соответствии с законом. Для этого законы должны быть стандартизированы по европейским, то есть нормальным законам. Вот все, чего и Украине желаю. Дякую, спасибо большое. Дякую, отець Яків Кротов з Росії. До нас був нас на скайп на зв'язку. Дякую також Андрію Мокросу, головному редактору часопису Телекритика. Було приємно спілкуватися з, з, з такими цікавими співрозмовниками. Я вже з вами прощаюся.